Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові, Поважати та охороняти права і свободи людини. 24 місце в Україні, в якому починає працювати патрульна поліція. Начебто буде на подія, де держави вже все для цього звикли, але це не так. Це дуже важливий шлях, Крок за кроком, до нашої мети створення нової української поліції. Мета якої Служити та захищати. Ні карати і крашувати. Ми все про це знаємо. а служить и защищать. Я сегодня смотрю в глаза молодым людям, которые пришли в новую патрульную полицию, и очень рассчитываю, что каждый из вас вместе с опытными, честными полицейскими будет составлять ядро полицейских сил, которым будут верить люди. Каждый здесь стоящий. В основе порядка полиции. В основе полиции доверия людей. Не будет доверия, не будет ничего. Поэтому сегодняшние новые полицейские, дорогие сумчане, я к вам обращаюсь, может чего-то еще не умеют, может чему-то еще будут учиться, но точно это ваша патрульная полиция. Они работают для вас, они работают для Украины. Я особо хочу отметить, что среди тех ребят, которые сегодня приняли присягу Украине, есть ребята, которые прошли антитеррористическую операцию. Их здесь сегодня на площади 35 человек. Это ребята, которые знают не на словах, что такое биться за Украину, что такое стать за Украину в тяжелый час. И я сегодня что хочу, чтобы мы все им аплодировали. На сумщине довольно давно служит милиционер. Сейчас полковник исполняет обязанности в Конотопе Чмиль. И сегодня среди нас, среди патрульных, принимает присягу его сын, Андрей Чмиль. Это семья уроженцы выходцы из Макеевки. Отец довольно давно служит здесь. Сын начинал службу в Макеевке. И когда пришли оккупанты и поставили условия перейти на службу в милицию несуществующей ДНР, парень отказался. Он провел несколько месяцев в плену, в подвале. Его пытались имитировать, расстреливать с мешком на голове. Испытывали его волю определенными усилиями удалось добиться для него свободы. И он приехал сюда, в Украину, на свою вторую родину, на Сумщину. И сегодня здесь, в полицейском патруле, принял присягу. Для меня такие символы важны. Для каждого из нас важны. И я хочу приветствовать сегодня этого офицера отдельно, специально, вместе с нами, в составе Сумского патруля. Хорошо, дамы. Я хочу поблагодарить за этот подарок, Это очень ценная вещь для меня. что я сегодня строю национальной полиции. Своим коллегам хочу пожелать, чтобы все неуклонно не забывали свою присягу. Это самое главное. Я... Слава Украине! Героям слава! Господин министр, уважаемые гости, дорогие замечательные жители города, вас много смотрю, и детей очень много. И самое главное, господа полицейские, о чем сейчас говорит министр, это очень важно, потому что каждый из нас, особенно полицейские, конечно, они защищают Родину. Это наша обязанность защищать Родину и стоять на защиту этих людей. Самое главное, да, будут ошибки, будут проблемы, но самое главное, как вы будете исполнять эту обязанность, сердцем и с умом. Вы знаете, я не могу сейчас не затронуть эту тему, просто у меня сердце не позволит. И мы с министром тоже это обсуждали, да. Вчера было заявление, ровно год назад мы все начинали проект замечательный, очень важный для страны. И вчера был какой-то день грустный, когда все спрашивали нас особенно, сейчас будет трудно? Морально или нет? Так вот, я вам отвечаю всем. Да, трудно всегда, потому что это очень жесткая и серьезная работа, и обязанности у нас большие. Но вы знаете, когда я смотрю на них, когда мы смотрим на них, когда я общаюсь с Жуковым, с Пацевичем, с этими ребятами, я забываю о трудности. Почему? Потому что вот они патрульная полиция. Вместе, как мне сказал, с честными, нормальными, профессиональными полицейскими, они есть будущее нашей страны. Они есть будущее национальной полиции. Я думаю, что это перемога. Я думаю, что министром СЭКа вместе с патрульными мы победили, потому что вот уже 24-й город. Я думаю, что это важно для страны. Но, пожалуйста, скептики, посмотрите на нас. И скажите, разве это не дело? Это дело. Спасибо вам. Потом народ вам скажет спасибо. А самое главное, как вы будете служить. Поздравляю, поздравляю город Сумы, поздравляю всех, потому что это важно для страны. Это важно для вас, для детей, которые стоят. Спасибо вам. І желаю успіхів, желаю, щоб ці вот люди о вас відзивали хорошо і було довіря. Слава Україні! Сьогодні дійсно велика подія для сумщини, для міста Суми, тому що ми відкриваємо новий етап новий етап роботи національної поліції, коли кожний конкретний сумчанин відчує що пішли зміни, пішли зміни у ставленні влади до кожної людини, коли змінилася система координат, про яку ми говорили разом всі на революції гідності, коли ми, як казав пан міністр, з повагою, з гідністю ставимося до кожної людини, до кожного громадянина, це повністю рве шаблони. Це показує, що ми рухаємось вперед. І це найголовніше досягнення наших реформ реформ, які проводить президент України, уряд України, Міністерство національна поліція, яким сприяють місцева влада. Головне, шановні пані поліцейські, щоб у вас не було розчарування в вашій роботі, те, про що ми якраз говорили, вам дуже багато проститься, тому що, ну, безумовно, перший крок він дуже складний. Але ми віримо в вас, ми довіряємо вам. Бо без довіри немає нормального співжиття між владою і громадою. І від щирого серця обіцяю вам, що ми, обласна державна адміністрація, органи влади будемо робити все, щоб у вас були достойні умови роботи. А громаді обіцяємо, що будемо уважно слідкувати за тим, щоб ваші права були захищені. Тому що це наше майбутнє. Наше майбутнє в європейському домі захищені права громадян. І тоді Україна буде великою європейською державою, якою ми будемо пишатися. Слава Україні! Шановні громадяни міста Суми, я вас вітаю з цією знаковою подією, прийняттям присяги нової патрульної поліції. Вже сьогодні ввечері. Вийдуть 25 екіпажів на вулиці вашого міста для охорони вашого спокою. Трую стоїть 251 співробітник патрульної поліції. З них 27% це 70 співробітниць наших дорогих жінок. Я прошу їх привітати. Хочу звернутися до співробітників. Залишайтесь людьми і повагу за гроші не купиш. Слава Україні! пий чай з молоком, молися на дух. сказати им, в очи сказати їм, вставай, мила моя, вставай. Θα να σκεφτώ, θα ρωτούσα να σκεφτώ. Σταυρά, είμαι